Баня наша. Кого можно проходить? Идем, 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 идем. Проходите, проходите. По кустам тройка слева. Надо ближе занимать мазуту. Давай, пробуй. Они вдалеке. Да. Не вижу. Гранат подкидывают, да. Они пытаются зайти. Не знаю, не скажу. На лестницу попробуйте зайти. Да, и вот здесь. Что в гараже? Это второй гараж, там. Второй гараж. Давай. Дима, отойди, пропусти нашего. Перешел один еще за кучу. Так, да? Туда нужно проходить, туда проходить надо. Есть кто на рации?
Гранаты! В конце коридора. Занят, они поджимают, сейчас никого нету в этом. В коридоре дальше нету? Никого. Не знаю, кто на лестнице, возможно, не наш. В туалета зашел, может? С туалета заходил? Убить же, ты первый. Пустой пока. Должно было вдвое выйти. Обед. Оля. За белый трансформаторный есть челик. Слева будет получить. Далековато, да. За углом красного. Пустой. Минус двоечка. Контроль. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ваню занимает.
Я минус точно. Прям хрустнуло. О, ну могу, пока могу. Съебись. Да, вот так вот одел один из говноботинки, блять. Че, кроссовочки? Дерьмо. Стой, стой. Приют. Спасибо. Да, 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 тоже. Game over.